А ми повертаємося до нашої ранкової студії, в якій настав що зустрічати гостя. І сьогодні це кандидат богослов'я протоєрей Вадим Шапран. Вітаємо вас, отче, у нашій ранковій студії. Ну, Ми ем, зустрічаємося з такого і з приводу, і не з приводу. Тому що я думаю, з, е, зустрічі з е, святим отцем це завжди корисно для наших глядачів, тим більше, що вони звикли вас бачити у наших постійній рубриці православний календар. Тому буде звичай. Дай Бог, щоб було полезно для нас всіх. Отже, ну розпочався Великодній піст. Це один із самих суворих постів. Але тим не менше, серед мирян побутує така думка, що в цей час, я думаю, ну вона вірна, головне піст духовний. Ну і він поєднується, власне, із постом у їжі. Але я думаю, що якщо ну багато людей вважають, що поститися в їжі, це власне не є основною такою вимогою, головне піздуховний, очистити душу. А тіло це вже так другорядне, і воно власне може споживати ту їжу, яку споживало до цього, ну може не в тій мірі. Що ви з цим, чи прославна церква, це гордий чоловік. Ти так много і високо мечтаєш а ум'є твоєму, а он в совершенно непреривній зависимості від желудка твого. Так говорив. святитель Игнатий Бринчанинов, великий святой в XIX веке. Конечно же, пост это и духовный, и телесный, должен быть одновременно. И тот же святитель говорил, что пост бесплоден, если на нем не создана молитва, и молитва бессильна, если она не основана на посте. Но наше сердце находится по соседству с желудком, не так уж далеко. И то, что происходит с телом, отражается, естественно, и на уме, и на в чувствах наших. И потому пост необходим как обуздание своей воли. Само слово пост оно взято из терминологии военных людей. Стоять на посту. Постовой, когда стоит, он не пропускает кого не положено. И потому православные во время поста это время для них особого такого напряжения некого. Все время постоянно прибывать напряжение невозможно. Вот тетива лука, она не может быть все время натянутой, когда-то ее надо отпускать. Так и в церкви есть периоды строгого воздержания, как бы напряжения, подвига, а есть периоды такого некоторого послабления. И что такое пост? Простыми словами можно сказать, смысл поста заключается в том, что хочу, могу, но не буду. То есть не то, что я не хочу есть. Вот такое говорят люди, а я не люблю кушать там мясо или молоко. Ні, я хочу, мені хочеться покушати. Я можу себе дозволити, не то що вот, меня таких вот средств, щоб приобрести такі продукти. Це может Коли може волю в отношении пищи, тогда он может може свою волю и в отношении других различных вещей. А до посту якось треба особливо готуватися, ну, тобто людина має усвідомити. І вже з духовним підготовленням прийти до посту, чи от просто я в цьогоріч буду поститись? Ні, ну пост не має бути просто дієтою, звісно. Воно іначе пользу не принесе. Я ж повторюсь, пост безплоден, якщо на ньому не створена молитва. Тобто це тоді просто дієта. Вона може бути полезна для тіла. Да, действительно, для тела полезны на некоторые диеты, воздержания, но не будет пользы для души. А пост должен принести главную пользу душе, Плюс, якщо будуть польза і для тіла. Стосовно об'єктивних причин, яких е люди не до ну, дозволяють собі, і дозволяє церква не дотримуватися посту це і, і просять благословіння у вас. Так, дуже часто підходять до священнику люди і говорять, от благословіть, батюшка, у мене така та болезнь, от вкушати там молочну пищу чи ще яку то Сразу скажемо, що священник не може благословити, нарушати пост. Священник може посоветувати чоловіку, ви поступайте в відповідності зі своїм состоянням здоров'я, своїм духовним состоянням, але потім кайтесь. Приходите на исповеди Кати, что я вот по немощи согрешил. То есть священник не раздает индульгенции, не раздает разрешения. Такое, что вот я тебе благословил, все, а теперь я, значит, уже с разрешения священника могу кушать все, что угодно мне по болезни. Человек должен так относиться. Обычно я, лично я даю такой совет, что если необходимо вкусить пищу такую по немощи какой-то, по болезни, то перекрестите эту пищу, скажите, Господи, прости меня, благослови мне эту пищу как лекарство. То есть не ради пресыщения, не ради там, услаждения я вкушаю, а для того, чтобы для поддержания своих сил телесных. Вот. И потом, придя на исповедь, нужно покаяться, сказать, что «Господи, прости меня, я нарушил пост». Вот, безусловно, разрешается молочная пища только кормящим матерям. Это без всяких сомнений, в этом и не нужно каяться. Кормящие матери могут вкушать молочную пищу. Віряни, які зараз ходять до церкви, які не ходять до церкви, їм буде, думаю, особливо цікаво, чи відрізняються служби від звичайних і під час Великого Посту. Да, конечно. Даже вот если человек будет просто поститься в пище, но не будет ходить на службы, он не почувствует поста. Пост, именно великопостное богослужение очень сильно отличается от обычной службы. И когда вот человек ходит, он замечает как раз, вот, как в церкви все мудро устроено, какой контраст между седмичными днями и, например, субботним днем, а потом еще и воскресный день отличается. И в, в службах православных очень большое разнообразие. Вот это для того даже, чтобы человеку было ну, чисто так вот по-человечески интересно на службе, чтобы он не скучал, вот, чтобы, как в одном из песнопений говорится, отгоняется вот пестротностью богослужения, то есть разнообразием, отгоняется душевредное дремание, чтобы человек не дремал на службе, Человек, который любит богослужение, который вникает вот, в смысл богослужения, ему на службе очень интересно. Вот, конечно же, на седмичных днях там поклонов много совершается. Поклоны, кстати, это и прекрасное такое физическое упражнение. Вот, и поясные поклоны, и земные поклоны, и, и духовные тоже. Вот. И важно что, еще понимать, что внешние вот, проявления наших молитвенных настроения, это не есть что-то такое бесполезное совсем. Да, главное внутреннее, но внутреннего не бывает без внешнего. Если человек говорит, я там в душе верю, а так это никак внешне не проявляется, это он лукавит. Так не бывает. То, что у человека внутри, оно естественно проявляется и внешне. И с другой стороны есть зависимость. Внешнее помогает направить внутреннее наше в правильное русло. Поэтому и то, и другое необходимо. И богослужение Великим Постом еще чем интересно, что каждое, каждый воскресный день Великого Поста посвящен определенному священному воспоминанию. Например, первое воскресенье Великого Поста Воспоминается, празднуется торжество православия, то есть торжество православной церкви над ересью иконоборчества, которое терзала церковь в 8-9 столетиях. И здесь же совершается особое такое молебное пение, оно раз в год только совершается в это воскресенье, молебное пение недели православия, когда возглашается многое, многое лето здравствующим защитникам православной веры, вечная память почившим, и провозглашаются на архиерейских богослужениях так называемые анафимы. То есть анафима это обоз... Обозначаються ті, хто не є православними. Ну, анафеми, це вже в принципі, ну історично я думаю, всім відомо, але мені здається, трішки застаріли як для сучасного 21 го століття. Ого, Невже ще придають анафемі сьогодні? Звісно, придають. От. І анафема ніколи не устарівала і не устаріють. Она... І це просто не нужно пугатися цього слова. Це не прокляття. Вот. иногда у людей анафема слово mm -hmm, ассоциируется да. с проклятием каким-то. нет, анафема это когда церковь объявляет, что какое-либо учение или какой-то человек, который усвоил это учение, его проповедует везде, не является православным. вот и все. церковь имеет право. люди имеют право на свои убеждения, но церковь тоже имеет право сказать, что вот это нет, это другое, это подделка, фальшивка, суррогат. вы туда не идите. вот эта дорожка она не ведет к Богу могут люди говорить как угодно, но мы имеем право сказать, что нет, мы знаем. Вот, вот, опыт церкви свидетельствует, что вот это учение, оно приведет вас не к Богу, оно не приведет вас к положительному результату. Поэтому анафима, вообще само это слово с греческого означает возношение вверх, то есть поставляется всем на вид. Когда-то в язычестве жертва богам значит, на видное место возносилась. Вот точно так же говорится, что вот этот человек или это учение, вот чтобы все видели, будьте осторожны, здесь вы можете попасть не туда, можете где-то упасть в пропасть. Вот церковь предупреждает об этом. Отже, ви говорили про дорогу до Бога, і ну я знаю, що ви особисто проводите служби у місцях позбавлення волі. І ну і, звичайно, і у церкві для мирян. То можна сказати, що дорогу до Бога обирають люди, які більшість людей обирають, можливо, дорогу ті, які волею долі в своєму житті пізнали якесь нещастя, горе, ніж ті, які пізнали радість і вирішили йти до Бога. Ну, ось так. Если поревнят? Ну, сравнить трудно, но то несомненно, что скорби, горести, болезни э, людей часто заставляют задуматься. Вот и почему они и попускаются Богом нам для того, чтобы мы не не уснули. Это как бы такие звоночки нам, чтобы, чтобы пробудить нашу совесть, потому что в таких вот в удовольствиях, в комфорте мы часто засыпаем, забываем о Боге, нам он и не нужен уже. Вот. А церковь, по сути, это больница. Больница. Господь тоже врач. Вот. И к врачу, когда мы идем, когда чувствуем боль. И вот когда мы почувствуем боль, мы действительно вот, стри... боль души. Мы тогда стремимся к Богу. Вот, конечно, и в тюрьме тоже, тюрьма, как еще Петр Первый говорил, место окаянное, и там много скорбей вот, у людей. Поэтому люди часто обращаются к Богу именно в тюрьме. Це такі промислітична буває, навіть Господь попускает это человеку, чтобы он одумался, остановился на своем пути, поменял, пошел в другую сторону, другой дорожкой. Ну, основна, скажімо так, складова, не складова, а основна мета і кінцева зупинка, якщо можна так виразитись, у великому пості це сповідь, покаяння і власне прославлення Воскреслого Христа. Як правильно готуватися до сповіді? і особливо під час Великого Різдвяного посту. Чи є якісь… Не Різдвяного, Великого посту. Перепрошую, Великоднього посту, так. Подготовиться до исповеди действительно это дуже очень, очень необходимо. И Великий пост без исповеди даже, ну, по суті, дела, пользы не принесет человеку. К исповеди нужно подготовиться как? Нужно, во-первых, умом осознать грехи. То есть начинается с того, что человек умом осознает. В сердце, в сердце он раскаивается, он чувствует боль. Любой грех это болезнь, это рана. Это тоже надо правильно понимать. То есть вот есть такое ошибочное представление о том, что Бог это судья в таком юридическом понимании. Заповеди это законы. Вот. Грехи это нарушение законов. Нарушил закон, значит тебе наказание. Так вот и часто говорят, Бог наказал. На самом деле, Бог есть любовь. Заповеди это предупреждение любящего отца, любящего родителя о том, как земные родители своих детей предупреждают. Не ходи туда, потому что там упадешь. Не хватайся за вот это горячее обожжешься. Так Господь предупреждает, не кради, не лжи свидетельствуй. Вот не пожелай чужого, почему? Потому что ты себе нанесешь рану. И когда мы грешим, мы наносим себе рану. Вот любой грех это рана, это боли, болезнь. Церковь это врачебница, больница. Вот. И когда говорят «Святая Церковь», то не потому она святая, что мы такие хорошие святые в ней собрались, а потому что в ней благодать Святого Духа. Вот. А и мы, как в больницу приходят люди больные, израненные, так и мы приходим в Церковь, чтобы исцелиться. Таинство покаяния — это для нас лечение. Вот. Начинается с ума, сердца, и уже сама исповедь — это уже кульминация покаяния. Это когда человек уже осознал, раскаялся в сердце, у него вот это сожаление возникло в душе, он приходит на исповедь к священнику и рассказывает вслух о своих грехах перед священником, то есть перед свидетелем, перед человеком. Вот здесь тоже важный такой психологический момент. Иногда говорят, а почему нельзя вот каяться самому наедине с Богом? Так. Вот. Ну так это очень легко было бы, это человек так лукавит, так я себе сам перед собой буду каяться. Вот, а попробуй перед, перед свидетелем сказать, перед другим человеком, здесь надо через свою гордость переступать. Это важный момент. И другой важный момент, что мы каяться-то мы можем, конечно, вот, раскаиваться и терзаться вот, сами, но мы не можем сами себя простить. Прощает другое это прощает Господь, Высший прощает. Вот, потому нужна исповедь. Ну, я дозволю собі таке питання, можливо, не дуже коректне, але тим не менше сповідь це все таки таїнство, А сповідується людина живій людині, свідку, і чи немає у оця. Ну і можливо в людини є боязнь, тому що гріхи є різні, і там отець іншому цю розкаже, а от мені там прийшов і, і таке розказав. Ну, взагалі, чи є от такий. Ні, ніколи. Ну, Серед моїх знайомих священників ніколи ніхто не відкриває гріхи. Є тайна ісповіді, яку не можна нарушати. Ми ж самі сповідуємося. Разве нам приємно було б, якщо хтось наші гріхи потім Ну Такі ж люди і також грішаємо, так же, же каємося. І вот. є тайна ісповіді, котрі ніколи священник не нарушив. Ну і щоб продовжити тему, вже трошки перейти від великого е, великоднього посту. Е, католики, ось е, скоро будуть святкувати вже Пасху. І ще для одне для греко-католиків велике свято було це те, що у них з'явився новий папа. Православна церква, якось чекала на появу нового Папи? і, як, і що очікує від нового папи у співпраці, можливо? Ну, ну то, то, що відтрішення папи римського євреїлось неожиданністю, звісно же, тому що 600 лет такого не було прецедента. Вот, а во времена понтификата Бенедикта XVI э, сложилось такое впечатление, об этом многие говорят, Вот и, и иерархия нашей церкви, э, сложилось впечатление о том, что можно объединить здоровые христианские силы для борьбы с вот, э, вот этим нашествием западными, зап, ну, то, что называют западными ценностями. Вот, к сожалению, вот, это отношение э, к однополым бракам, к абортам, э, Пендикт XVI был таким очень консервативным, хорошим в хорошем смысле этого слова. И, и среди причин, которые заставили его уйти, ну это не нам, конечно, судить, но возможно, называет и то, что он уже не мог противостоять вот этому. Очень трудно сейчас в Европе, и вот то, что характерно, что папой избран не европеец, это свидетельствует о том, что в Европе, к сожалению, уже сейчас главенствующими являются не христианские ценности. И центр католицизма уже давно не в Европе. Хотя и Ватикан и в Италии находится, но большинство католиков не в Европе. Вот, к сожалению. И дай Бог, чтобы и сейчас тоже нынешний папа, он тоже оставил традиционные христианские ценности, чтобы можно было объединиться именно в этом, в этом поле. Ну, власне, Житомир – один из небагатьох, можливо, мест, Яке поєднує в собі багато різних релігій. Як ставиться до цього, зокрема, православна церква? Чи це добре, чи це погано? Чи це... Тому що ну, це можливо і дозволяє стати Житомиру таким консервативним містом. І люди тут більш консервативні, тому що от так воли і долі склали, що їм доводиться уживатися один з одним із різним, з різними світоглядами, з різними релігіями? Очень часто священні козаки вопрос, як относяться к людям інших релігій? Так. Об этом мне нравится лично, как сказал преподобный Феодосий Печерский, который жил еще в XI веке, один из основателей Печерской лавры. Он говорил так, когда к тебе придет человек любой веры, будь он латинин, то есть католик, иудей, мусульманин, кто бы он ни был, если он жаждет, напои его, алчит, накорми, терпит какую-то нужду, бедствие, помоги ему. А вот в отношении своей веры будь стоек и непреклонен. То есть компромиссы не в области веры надо искать, это и не нужно совершенно. А нужно уметь жить вот в, в, в таком в мирской жизни дружно. Вот я сам житомирянин и я очень люблю житомир. И действительно в житомире всегда вот, жили люди разных вер. И мне вот очень понравилось стихотворение, которое я недавно я прочитал, стихотворение нашего житомирского поэта Владимира Белозерского. Вот, если позволите, я его процитирую: "Кладбище польское, кладбище русское, улочки старые" кладбище польское, кладбище русское, домики старые, улочки узкие, а на окраине стертую фреску, всеми забытое кладбище чешское. Между деревьев во дворике тихом строгий портал, лютеранская кирха, храм златоглавый преображение, рядом костел, находи утешение. Все мы под небом, все мы под Богом, мирно стоит между домов синагога. Вітки і нові цієї землі прикипіли руски, німці, поляки, євреї. Відкі і нові завіти, Тора. Все перемішано. Це Житомир. Дякуємо Вадим, за цю зустріч і з Божим благословенням від вас будемо прощатися. Спасибо за увагу. А, а нашим глядачам нагадаю, що гостем студії був кандидат Богослов'я протирей Вадим Шапран.